Нет, все. Все. О, прохуячил блок, что ли? Прокладку, блядь, блок. Хуй знает. Блок ебал. Это блок, смотри снизу. Блядь, турбину бы не запорогли туда. Да, она ж сразу заглохла. И в этом все хуйня, ее нельзя сразу глушить после таких отжигов. Вообще да. Кокс. А гидратор. Эмульсия прям хуячит. Давай отойдем, пускай остынет, потому что пробку сорвет. А ну его в пизду.